Мир вам, братья и сестры. Я всегда переживаю, когда выхожу на это место. Сегодня особо скажу, почему. Говорить о последних событиях намного легче тем людям, которые имеют определенный авторитет. И вы бы все согласились, может быть, не все. Хотя вправе каждый думать, что это ты так понимаешь. И вот чтобы не было сегодня, что это я так понимаю, я буду приводить очень много мест из Священного Писания. Чтобы вы не подумали, что это все мое, что это я придумал, а я буду говорить то, что говорит Слово Божье. В самом начале я прочитаю два текста. Первый текст – это книга «Деяния святых апостолов», 17 глава. Это из проповеди Павла в Афинах. Читаю 26 стих. Здесь написаны такие слова. Книга «Деяния святых апостолов», 17 глава. 26 стих. «От одной крови Он произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитания». И второй текст, который я прочитаю, это книга пророка Иеремии, 8 глава, 7 стих. «И аист под небом знает свои определенные времена, и горлица, и ласточка, и журавль наблюдают время, когда им прилететь, а народ мой не знает определения Господне. От одной крови Бог произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена». Оказывается, для всех людей, которые живут на земле, определено время. И это время определено для народов языческих. Это время определено для Израиля. И это время определено для церкви. Оно определено самим Богом. Слово Божье, оно говорит нам об этом. Когда мы читаем книгу Деяния, 2 главу, наверное, многие из вас помнят, и дети знают, это истукан, где Бог открывает жизнь языческую на этой земле. Это империи и конец этих империй. В 9 главе этой же книги пророка Даниила назначено время для народа израильского. И точно так же для церкви. Бог сказал, что «Я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее». И мы сегодня живем в этот период. Для каждого периода есть определенные признаки, чтобы люди могли определить, что в это время отделено именно для них. Когда мы читаем Евангелие от Луки, 21 главу, 24 стих, Иисус Христос говорит такие слова: «Пока не окончатся времена язычников». Я сегодня не об этом хочу говорить, но я хочу, чтобы мы могли определиться, что есть определенные признаки, которые дал сам Господь, что есть время отведено для язычников, и оно закончится, это время, пока не окончатся времена язычников. Как я уже говорил, книга Даниила, она говорит так, что для народа твоего Израиля определено 70 седьмин. Это 490 лет. Это сказал Бог. Он определил определенное время. 490 лет для народа твоего отведено время. О церкви мы читаем, что Иисус Христос сказал: «Приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я». И когда это будет, читаем Римлянам 11 главу 25 стих, «Пока не войдет полное число язычников». Это тоже определено время. Уходит последний язычник, и время для церкви заканчивается. Бог, вот второй текст я прочитал, Он обращается к своему народу и говорит: «Птицы знают свое время, когда прилететь и когда улететь». И там идет перечисление. И Бог упрекает свой народ и говорит: «А народ мой Израиль не знает определения Господне». Оказывается, каждый из нас должен знать это время. Я хочу привести пример, чтобы мы могли понять, насколько, имея Священное Писание и зная его, мы можем ошибаться. Народ израильский, если бы я задал сегодня вопрос вам, почему они не приняли Мессию, своего Мессию, который пришел для них. Почему они не приняли? Я знаю, что ответы будут разные. На этот вопрос ответил сам Иисус Христос. Евангелие от Луки, 19 глава. Не узнали время посещения. Время не узнали. Оказывается, можно было узнать время. И можно было знать, когда придет ихний Мессия. И Он пришел. Но они просто не узнали время. Они считали, что это не то время. Это где-то там, это будет после, это и так дальше и тому подобное. За то, что не узнали время посещения моего. И это, зная Писание, и это имея книжников, которые изучали это Писание, которые учили других. И вместе с тем они сделали такую огромную ошибку. И почему? Стоит вопрос, почему они сделали эту ошибку? Оказывается, ее было очень легко сделать. Точно так же, как на сегодняшний день многие христиане повторяют эту ошибку.
Вся их проблема заключалась в том, что они не считали, что пришествие Иисуса Христа будет в два, можно назвать, этапа или в два периода времени. Для них было понятно из Священного Писания, что придет ихний Мессия, Избавитель, восстановит царство Израиля, мы будем царствовать с Ним. И об этом говорит нам Новый Завет, когда они ходили сами ученики с Иисусом Христом. Они уже даже делили между собой роли, кто сядет по правую сторону, кто сядет по левую сторону. Тогда, когда Он им говорил о том, что я восхожу в Иерусалим, и я буду предан, они думают совершенно о другом. Смотрите, я приведу вам несколько мест из Священного Писания. Мы читаем книгу Даниила, 9 глава, 10 стих. Там сказаны следующие слова. «По истечению 62 седмин предан будет смерти Христос». Это Бог через пророка говорит народу израильскому. И они знали эту книгу, и можно было от восстановления Иерусалима высчитать это время. Второй текст, который Исаии, 53 глава. Вся 53 глава, она говорит о смерти Иисуса Христа. Это один момент. И второй момент, когда мы читаем ту же книгу пророка Исаии, 9 глава, 7 стих, там, где говорятся слова «Умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида». Или эти же слова повторяют ученики. Петр, когда говорит во 2 главе книги Деяний, он говорит, Бог с клятвою обещал ему, то есть Давиду, от плода чресл его воздвигнуть Христа во плоти и посадить на престоле его. Два момента, о которых говорится. Один момент говорит о смерти Христа, второй момент говорит о том, что Мессия сядет на престоле Давида и будет царствовать, и царство его не будет конца. Но почему-то они одно приняли, а второе не захотели принять. Для нас трудно сейчас сказать, почему. Наверное, потому что всегда мы принимаем то, что лучше для нас. У всех была одна единственная мысль. Вспомните, что говорили ученики уже после того, когда воскрес Иисус Христос. И Он им говорит о сошествии Духа Святого, чтобы они ждали обещанного. Они Его спрашивают, Господи, не все ли время восстанавливаешь Ты царство Израилю? На сегодняшний день есть христиане, которые считают, что восхищения церкви не будет. Они говорят, что отцы церкви этому не учили. Это дарбисты, то есть был такой Дарби, который первый, прочитав Священное Писание, сказал, что будет восхищение церкви, а потом будет пришествие Иисуса Христа. И многие на сегодняшний день говорят, нет, ничего подобного. Ничего подобного. Будет все так, как понимаем мы. Мне бы хотелось, чтобы каждый из нас согласился с тем, так, как понимает Слово Божие, или так, как говорил Иисус Христос. Смотрите, я читаю Евангелие от Матфея, 23 глава, 37-39 стих. Это когда Иисус Христос, глядя на Иерусалим, плачет о нем. И говорит, Иерусалим, Иерусалим, избивающий пророков, камнями побивающих посланных тебе. Сколько раз хотел я собрать, как птица птенцов. И дальше он говорит следующие слова. Не увидите меня отныне. Это от каких пор? Это же говорит и сам Иисус Христос. То есть отныне, от теперешнего времени, это буквально Он говорил эти слова перед своими страданиями. Не увидите меня отныне, доколе не воскликнете, благословен гряды во имя Господне. По-еврейски «Варуха Баба Шим Адонай». Это возглас их будет тогда, когда ноги Иисуса Христа станут на Илионскую гору для того, чтобы восстановить царство Израилю. И это говорит Иисус Христос, то есть Он отделяет на два периода. Многие могут не согласиться, сказать, все, что ты говорил, это ты так думаешь. Но сам Иисус Христос говорит, вот отныне я стою в Иерусалиме, я плачу о вас, я хотел вас собрать, вы не захотели. Я иду на Голгофу, я умру. И вот от этого времени вы меня видеть не будете, до тех пор, пока вы меня не увидите, когда я стану на Илионскую гору. Эти слова Иисуса Христа означают, что все ветхозаветные пророчества, которые были произнесены и которые говорили о Его пришествии, они отделены на два периода. Или даже, как я обычно привожу это место, вспомните Иисус Христос, в синагоге Ему подали свиток пророка Исаии, это Луки 4 глава, и Он говорит, «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня». Идет перечисление, и потом Он говорит, «Проповедовать лето Господне благоприятное». И сказано, и закрыл, и сел. А почему он не дочитал до конца? А там написано, и день мщения. Потому что первое пришествие Иисуса Христа, оно не было днем мщения. Он пришел проповедовать лето Господне благоприятное. Он пришел, чтобы открыть это лето, чтобы оно началось для нас с вами. А день мщения еще будет. Это еще впереди. Я думаю, что, наверное, никто из нас не сомневается в том, что мы сегодня живем в период церкви.
период благодати. И я сейчас постараюсь кратко, сжато, хотя я буду приводить очень много текстов из Священного Писания, чтобы мы могли расставить хронологию событий, которые будут происходить, начиная от сегодняшнего дня. Я не буду говорить о тех моментах, я уже сказал вкратце о том, что народ израильский, он ждал Мессию, ждал его как избавителя, а он пришел как спаситель, чтобы их спасти. И вот это время, этот разрыв времени, в который мы с вами живем, это период церкви, это время благодати, это время спасения. И сегодня те, которые сюда выходили, они свидетельствуют об этом. Это свидетельство того, что на сегодняшний день совершает Дух Святой. Он предлагает спасаемых церкви. Итак, первое. Чем заканчивается период церкви? Я уже говорил, называл этот текст, я еще его повторю. Об этом никто не знает, когда это будет. Но, тем не менее, Слово Божье нам говорит, пока не войдет полное число язычников. Это первое, то, что нам открывает Слово Божие. Для того, чтобы закончился период церкви, должно быть определенное число, которого ни я не знаю, ни Слово Божие нам не открывает. Оно ведомо только Господу. Но это число есть. И вот когда последний войдет, двери закроются. Период церкви будет закончен. И поэтому на сегодняшний день так часто с этого места, не только с этого места, наверное, дома, наверное, в других местах Дух Святой побуждает нас, чтобы мы спешили, чтобы нам не оказаться опоздавшими. Это первый момент. Второй момент, о котором я хочу сказать, это момент, что будет происходить после того, когда войдет последний человек из язычников. Это будет ничто иное, как воскрешение праведников. В первом послании к Коринфянам, 15 главе, 52 стихом, там написано так. «Во мгновение ока мертвые воскреснут нетленными». Второй текст – это первое послание Фессалоникийцам, 4 глава, 16 стих. «Потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде». То есть будет воскресение праведников, воскресение спасенных, будет происходить именно после того момента, когда входит последний грешник. И после этого сказано так. Будут те, которые будут изменены и восхищены живыми на небо. Приведу немножко больше текстов, хотя они знакомы для всех вас, но мне хотелось, чтобы мы все-таки уяснили, что то, что говорил Иисус Христос, то, что написано в посланиях, это и есть подтверждение, это не все тексты из Священного Писания, но это подтверждение того, что в действительности восхищение церкви будет. Я читаю Евангелие от Матфея, 24 глава, 40 и 41 стих. Вспомните, когда Иисус Христос говорил, это 24 Матфея, который открывает последнее время, и там Он говорит, 2 будут на поле, 2 будут в жерновах. И что там произойдет? Один берется, второй оставляется. Читаем Евангелие от Луки, 17 глава, там же говорится об этом, там даже говорится, что 2 будут на постели. Ну, там идет повторение, еще добавлено, 2 будут на постели, один берется, другой оставляется. Дальше мы читаем тоже послание Фессалоникийцам, 4 глава, что мы изменимся и восхищены будем на облаке. Коринфянам, 15 глава, не все мы умрем, но все изменимся, вдруг во мгновение ока, и будем восхищены с теми праведниками, которые воскреснут. Мы вместе с ними будем восхищены. Это наше с вами утешение. Это наше с вами восхищение. Утешение. Почему? Стоит вопрос, почему? На сегодняшний день очень многие спрашивают, останется ли церковь на великую скорбь? Или говорят так, ну хотя бы немножко, она захватит эту великую скорбь или нет? Приведу тоже тексты из Священного Писания, и думаю, что эти тексты будут сами говорить за себя. Евангелие от Луки, 21 глава, 34-36 стих. Иисус Христос говорит, чтобы день тот не постиг вас внезапно, ибо он как сеть найдет на всех живущих по всему лицу земли. Итак, бодрствуйте и молитесь, да сподобитесь избежать всех сих будущих бедствий. Найдет как сеть на всех живущих на земле. Не в смысле где-то в одном месте, вот сейчас там в республиках на Украине трудно очень жить, можно сказать, бедствие там. Для других христиан во многих местах бедствия, или где-то стихийные бедствия, а здесь говорится на всех, исключения нету. И говорит, вы бодрствуйте и молитесь, да сподобитесь, то есть да удостоитесь избежать всех сих будущих бедствий. Римлянам 5 глава 9 стих, будучи оправданы кровью Его, спасемся им от гнева. Фессалоникийцам 1:10, и ожидать с небес Сына Его, избавляющего нас от грядущего гнева. Фессалоникийцам 5:9, Бог определил нас не на гнев. Откровение 3 глава 10 стих. «Я сохраню тебя от годины искушения, которое придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле». Я сохраню тебя от этого. Ты там участвовать не будешь. Да, никто не знает того времени, когда это начнется.
Но тем не менее, Слово Божье нам говорит и уверенно говорит, церковь, она не определена на великую скорбь. Немножко ниже я коснусь еще этого момента. Если она будет восхищена, тогда где же она будет? Откровение, 19 глава, 7 стих. «Ибо наступил брак Агнца». Прочитаю вам несколько текстов, что будет происходить в это время. Римлянам 14 глава, 10 и 12 стих. «Все мы предстанем на суд Христов. Итак, каждый из нас за себя даст отчет Богу». 2 Коринфянам 5:10. «Ибо всем нам должно явиться предсудилище Христово, чтобы каждому получить соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое». 1 Коринфянам 3:13-15. «Каждого дела обнаружится, ибо день покажет, огонь испытает дело каждого». 2 Тимофея 4:8. «А теперь готовится мне венец правды». То есть, после того, когда церковь будет восхищена, будет испытываться дело каждого. Каждый из нас за себя даст отчет Богу. Нет, не перед этим миром, а перед спасенными. И там даже сказано, у кого дело сгорит, тот потерпит урон, но сам спасется как бы из огня. То есть строил он, но строил не совсем верно, но строил от всей души. И тем не менее, когда он попадает в восхищение церкви, он потерпит урон, но сам будет спасен. Но чтобы не было ни у кого такого понятия, как есть у одного течения, которые говорят, что это будет чистилище. То есть мы все попадем туда, и это будет чистилище, где будут нас чистить, все от наших грехи будут очищать, будут выбрасывать, и все равно мы все будем спасены. Нет. Туда войдут только спасенные души. Туда войдут только те, которые принадлежат к телу Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Принадлежат к церкви Его. Нет, не поместной, а к церкви общей тех души, которые возрожденные, которые спасенные, которые входят в тело Иисуса Христа. А что будет происходить в это время? И какой период этому будет? Наверное, для многих из нас знакомо такое выражение «великая скорбь», «день Господень», «день гнева» или «последняя седьмина». Это то время, когда оно кончится для церкви. И последняя седьмина, о которой я говорил, это тот момент, когда по истечению этой седьмины ноги Иисуса Христа станут на Илионскую гору. И это будет пришествие для народа израильского и для всего мира. Я не буду много об этом говорить, я только скажу, что эта седьмина, она разделена на две половины. Одна из них, это мы читаем Матфея 24:24, там сказано, будет и огонь сводить с неба, чтобы, если возможно, прельстить и избранных. То есть первые 3,5 года Антихрист будет прилагать все старания к тому, чтобы прельстить всех. И во второй половине, как мы читаем, во второй половине, где Даниил говорит, в половине седьмины вы увидите мерзость запустения. Или, как говорит 2 Фессалоникийцам 2:4, в храме Божьем, там говорится об Антихристе, в храме Божьем сядет он, выдавая себя за Бога. В этот период что будет еще происходить? Я думаю, что знакома для вас книга Откровения. Всадники, печати, 7 печатей, 7 труб, 7 чаш. Это будут страшные бедствия. 3 часть человечества на земле погибнет. Так говорит нам Слово Божье. Останется очень мало людей, но тем не менее это будет происходить. Все мы об этом знаем, и многие этого боятся, и поэтому многие спрашивают, а как в отношении того, церковь застанет или не застанет? Не застанет только лишь тогда, когда у нас будет правильная жизнь, правильная христианская жизнь, чтобы нам не попасть туда, а чтобы нам попасть в то число, которые будут восхищены на небеса. В следующий момент, чем окончится великая скорбь? Я не буду прочитывать, время у нас очень быстро летит. Почитайте, пожалуйста, дома Откровение, 16 глава, 14 и 16 стих. Знакомое для вас слово «Армагеддон», где сказано «Я соберу всех, и они придут в землю Израилеву, на долину Мегиддо». Ар-Мегиддо – это против Иерусалима. И все войска соберутся туда для того, чтобы сразиться с Израилем. Если останется время, я коснусь немножко подробнее этого момента. Но сегодня я хочу сказать, что это именно будет тот момент, то есть вот эта последняя седьмина, которая будет для Израиля, где говорит Даниил в последней своей главе, что многие будут испытаны и переплавлены. Это будет не для церкви,
Это будет для народа израильского. И именно в этот момент, как говорил Иисус Христос в Евангелии от Луки, 17 глава, как молния от одного края неба блистает до другого края, так будет Сын Человеческий в день свой. Или в 21 главе Он говорит, Он придет с силою и славою великую. 1 Фессалоникийцам 3:13 написано так: в пришествии Господа Иисуса Христа и все святые с Ним. И еще один текст читаю. Захарии 14 глава, 5 стих. «И придет Господь Бог мой, и все святые с Ним». Захарии 14 глава. «И станут многие в тот день на горе Илионской». И в Деянии 1 глава, 11 стих. «Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели Его восходящим». О чем говорят все эти места? Эти все места говорят, что, как я вам говорил, церковь будет восхищена, и там сказаны в конце такие слова: «И так всегда с Господом будет». И когда Иисус Христос будет возвращаться на землю, во время Армагеддона с Ним будут все святые, с ними будет церковь, и с Ним будут все ангелы Его, с силою и славою великую. Ну и исход битвы будет следующий. Откровение, 19 глава, 19 по 21 стих и 20 с 1 по 3 стих. Я не буду прочитывать эти места, я только перечислю. «Зверь и лжепророк будут брошены в озеро огненное. Воинство будет убито мечом». Откровение он говорит, что я увидел всадника на белом коне, у кого из уст выходил острый меч. Сатана будет скован на 1000 лет. Еще можете почитать дома 39 главу книги пророка Иезекииля. Там есть одно интересное место, которое говорит о том, что после этого сражения, я хочу, чтобы вы просто представили, какого масштаба будет это. 7 месяцев будут хоронить убитых, и 7 лет будут сжигать оружие. Столько будет туда стянуто техники и всевозможного оружия. 7 месяцев будут хоронить людей. И там даже описывается, что уже будут потом проходить, уже люди будут разложены. Если кто-то увидит кость, поставит флажок, и погребальная команда будет брать это, и все будет похороны. И после этого будет суд над народами, над теми оставшимися народами, которые останутся, которые не будут уничтожены. Я прочитаю 2 места, которые говорят: «Пусть народы не зайдут», это Иоилия 3 глава, 12 стих, «Пусть народы не зайдут в долину Иосафата, ибо там я воссяду, чтобы судить все народы отовсюду». Матфея 25 глава, 31 стих. «Сядет на престоле славы своей, и соберутся пред ним все народы, и отделит». И вы дальше помните, по правую и по левую сторону. Одним скажет: «Идите, унаследуйте», а другим скажет: «Идите, проклятые, в огонь вечный». И после этого наступает тысячелетнее царство. Еще один момент я хочу затронуть. Это момент, будут ли спасенные во время великой скорби. Я вспоминаю, мы, как сегодня утром брат проповедовал, мы ДВРовцы, то есть дети верующих родителей. Моя сестра долгое время, хотя она все знала, росла вместе со мной, но она все время спрашивала мою мать, спрашивала меня: а будут ли спасенные во время великой скорби? То есть, насколько я понимаю, она рассчитывала так: вот сейчас можно хорошо пожить, а вот когда придет великая скорбь, ее уж будет видно, будут совершаться определенные события, которые написаны в книге Откровения, это очень легко проследить. И если это будет, чтобы не опоздать, вот хорошо именно тогда спастись, а сейчас можно жить как угодно. Так вот, будут ли спасенные во время великой скорби? Будут. Откровение 6 глава, 9-11 стих, там говорится, что я увидел души, обезглавленных за Слово Божие. Они вопьют и говорят: «Доколе, Господи, не мстишь за кровь нашу?» И им было сказано: «Подождите еще немалое время, пока сотрудники и братья ваши дополнят число». Второй момент, когда сказано: «Я увидел с пальмовыми ветвями великое множество людей». И спрашивает Иоанна: «А кто это?» Он говорит: «Ты знаешь, господин». И он ему объясняет и говорит: «Это те, которые пришли от великой скорби». Это не церковь. Это те, которые пришли от великой скорби. И 20 глава, 4-5 стих, там сказано так: «Они ожили и царствовали со Христом 1000 лет. Прочие же из умерших не воскресли». То есть, как многие говорят: а как это так? Что воскресение будет в 3 этапа? Да, будет в 3. Первые – это будут воскрешены праведники, церковь, восхищена с живыми, которые останутся, которые будут изменены. Второй момент – это после великой скорби все те, которые не приняли печать, не приняли начертание, которые были умерщвлены за свидетельство Иисусова и за Слово Божие, они тоже будут воскрешены, и они будут царствовать со Христом 1000 лет. Кто будет в тысячелетнем царстве? В тысячелетнем царстве будут оставшиеся народы, которыми будет управлять Христос с церковью. Иезекииля 34 глава, 23 стих. «И поставлю над ними одного пастыря, который будет пасти их». Речь идет о восстановлении Израиля.
раба моего Давида, он будет пасти их, и он будет у них пастырем». Луки 1 глава 32 стих. «Он будет великий, наречется сыном Всевышнего, и даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова вовеки». Это мечта народа израильского, это их ошибка, которую они считали, что в первое пришествие Иисуса Христа, ихнего Мессии, когда Он придет, Он должен будет это сделать. Но, увы, это будет во время тысячелетнего царства. Исайя 65 глава 20 стих, там говорится о тех людях, которые будут жить, потому что многие спрашивают, а как жить? Кстати, я вам скажу, если мы, а я считаю, что мы живем буквально в период восхищения, оно может быть очень и очень скоро. И если те люди, которые не будут восхищены из сидящих здесь, они останутся на великую скорбь. И если они останутся живы, спустя 7 лет они войдут в тысячелетнее царство. Хотя не рассчитывайте на это, потому что великая скорбь, она в действительности будет великой. И это будут страшные события. Здесь сказано так, что они будут жить по 100 лет. И сказано, 100-летний будет умирать как юноша, то есть они в расцвете, казалось бы, сил, но тем не менее время пришло, они будут умирать. И 100-летний грешник будет проклинаем. Хотя сатана будет скован, но тем не менее грешники будут. Да, они не будут поступать так, как сегодня, потому что не будет того, который будет их прельщать. Он будет скован на 1000 лет, но тем не менее грешники будут. Я уже сказал, что сатана скован, чтобы не прельщать. И еще один момент. Хотя я знаю одного брата, который говорит, что мы сейчас уже живем в тысячелетнее царство. Здесь сказано в 65:20. «Звери не будут причинять зла на всей святой горе моей». И там описывается лев и ягненок. Ребенок протянет руку на гнездо змеи. То есть звери зла причинять не будут. И еще один момент, что из месяца в месяц будут приходить народы на поклонение в Иерусалим. 66 глава Исаии, 29 стих. Из месяца в месяц и на праздники народы будут, все народы, представители от каждого государства, которое останется жить на то время, они будут приходить на поклонение в Иерусалим. И сказано, что если какой народ не пойдет, небо не даст дождя, и, естественно, будут у них последствия этого. Чем заканчивается тысячелетний период? Откровение, 20 глава, с 7 стиха по 10. Можете дома это прочитать. Там сказано так: сатана освобожден, он выходит на широты земли, чтобы обольщать все народы. И, наверное, для многих, для вас знакомо Гог и Магог. И еще Иезекииль об этом говорит. Там Мешех и Фувал. И многие спрашивают, Мешех это, как говорят, это Москва, а Фувал или Тувал по-украински это Тобольск. Многие говорят, что это именно с этих мест. И вот сатана будет ходить обольщать все народы. И удивительно то, что живя на земле, тысячелетнее царство, когда не будет зла на земле, звери не будут причинять, и люди будут прекрасно жить, не будут болеть, все будет хорошо, и вдруг выйдет обольститель. И сказано, он соберет, не помню, по-моему, там сказать, тьму тем и тысячи тысяч. То есть он собирает множество людей, которые размножились в период тысячелетнего царства, и они идут, чтобы окружить стан святых и чтобы уничтожить их. И там сказано так: «И не спал огонь с неба от Бога и пожрал их». Там уже хоронить не будут, там некого будет хоронить. Там огонь с неба просто их уничтожит. И сатана будет брошен в озеро огненное. И после этого будет воскрешение всех остальных людей, которые жили когда-либо на этой земле. Там сказано, и море, и смерть, и ад, всех отдадут. Многие не понимают, говорят, как это так, кого-то кто-то разложился, кого-то рыба съела, кто-то там, кого-то звери растерзали, съели. Как это возможно? Возможно. У Бога ничего не выбывает. Так говорит нам Слово Божие. И это будет. И после этого, Откровение, 21 глава, «И увидел я новое небо и новую землю, на которых обитает правда, и святой город Иерусалим, нисходящий с неба». И там сказано здесь «скиния Бога с человеками», то есть начинается вечность. Вот это краткое описание событий, которые произойдут. Я хотел бы сегодня кратко поставить точку, где находимся именно мы. Чем можно было бы это объяснить или сказать, что это в действительности так? Я прочитаю Евангелие от Иоанна, 7 глава, 4 и 6 стих. «Если ты творишь такие дела, это родные братья Иисуса Христа обращаются к Иисусу Христу и говорят Ему следующие слова. Если ты творишь такие дела, яви себя миру, ибо и братья Его не веровали в Него.
На это Иисус сказал им: «Мое время еще не настало, а для вас всегда время. Вы пойдите на праздник сей, а я еще не пойду на сей праздник, потому что мое время еще не исполнилось. Но когда пришли братья его, тогда и он пришел на праздник не явно, а как бы тайно». Очень интересное место. Вы знаете, оно мне всегда нравилось, я долго думал над ним. Это образ для нас с вами. Братья говорят Иисусу Христу, своему брату: «Ну ты творишь такие дела, яви себя миру, пусть весь мир увидит». Он говорит: «Нет, мое время еще не настало». Вот для вас всегда время, а мое время не настало. И он говорит: «Вы идите на праздник». Это был праздник кущей, по-нашему это праздник жатвы. Это третий праздник, есть праздники Господни, который еще не исполнился. Потому что праздник Пасхи исполнился, праздник Пятидесятницы исполнился, а праздник жатвы, он еще будет. И Христос побуждает своих братьев: вот вы как не веруете еще, вы идите, вы спешите на этот праздник, а мое время еще не настало. Но когда они пришли на этот праздник, оказалось, что Христос пришел, но пришел не явно, а пришел тайно. Это именно как раз то, о чем я говорил перед этим. И когда мы читаем Евангелие от Матфея, 22 глава, 4 стих, там сказано: «Скажите званым: вот я приготовил обед мой, все готово, приходите на брачный пир». Это Бог зовет, обращается сегодня к каждому из нас. Он говорит: приходите на брачный пир. И вопрос стоит: долго ли звать будут? Как долго это время, когда придет этот праздник жатвы? Я недавно слышал, мне очень понравилось, и я считаю, что это очень хороший пример и удачный пример. Еще 15 лет тому назад здесь, в Америке, я уже не говорю там, здесь, в Америке, я фотографировал, покупал пленки, ставил фотоаппарат, фотографировал, потом вынимал эту пленку. Правда, я в России сам это делал, но здесь зачем? Заплатил, и тебе проявили, фотографии сразу сделали. Прошло 15 лет, сегодня одно мгновение, один щелчок, набрали вы несколько цифр, и ваша фотография на том краю света. Скажите, кто об этом думал? Что через 15 лет так быстро все изменится? Кто из вас думал, что спустя буквально каких-то 10 лет, когда я ездил на работу, я смотрел, где улицы по карте. Сегодня я GPS включил, она мне показала: вон там дом. Это очень хорошо и это удобно. Но кто думал, что это будет так быстро? Правда, мы этого не думали. Вот точно так же и мы сегодня живем. И поэтому Бог говорит своим братьям: вы, говорит, идите на праздник, а мое время еще не настало, я еще подожду. Вы не переживайте, я приду вовремя, я не опоздаю. И я заберу вас к себе, и вы будете со мной. Братья и сестры, узнаем ли мы это посещение? Вы знаете, как жестоко евреи расплатились за то, что они не узнали времени. Казалось бы, всего-навсего времени не узнали. Окружат тебя окопами и побьют детей твоих в тебе. Это говорил Иисус Христос. За что? За то, что вы не узнали время посещения. Есть два момента, которые на сегодняшний день говорят нам, в какое время мы живем. Два признака. Я считаю, самых ярких. Я не буду их перечислять. Их есть очень много, этих признаков, которые уже исполнились. Но два признака, которые настолько ярко указывают, что, казалось бы, другого быть не может. Мы читаем Евангелие от Матфея, 24 главу, там с 32-33 стиха. И Иисус Христос говорит такие слова: «От смоковницы». Когда Он говорил перед тем, что один берется, другой останется, Он говорит: «От смоковницы возьмите подобие». Когда вы увидите, что листья ее становятся мягкие, пускают почки, что вы знаете? Знаете, что близко, при дверях. Знаете, что близко лето. То есть вот сейчас мы смотрим, мы сегодня едем, а жена мне говорит: вот смотри, видишь, деревья цветут, а ты говорил, что еще не скоро, еще будет холодно. Это уже признак весны. И мы все это знаем. Я вспоминаю, когда-то Марцинковский, может, многие слышали о нем, знают, он всегда говорил так, когда его выдворили из уже Советского Союза, он вел передачи, и он говорил всегда так: Израиль – это указательный палец для церкви. Что же именно он сегодня указывает? Есть книга пророка Захарии. Она описывает тот момент, когда ноги Иисуса Христа станут на Илионскую гору. И вот послушайте, что там написано. Я читаю с 14 главы книга пророка Захарии. «И соберу все народы на войну против Иерусалима, и взять будет город, и разграблены будут дома, и бесчещены будут жены. И половина города пойдет в плен, но остальной народ не будет истреблен из города. Тогда выступит Господь и ополчится против этих народов, как ополчился в день брани, и станут ноги в тот день на Илионскую гору». Это сегодняшнее время. Речь идет о половине Иерусалима. Как вам кажется? Я хочу вам сказать о политике или я хочу сказать вам о событии? Многие сегодня знают, что президент, который сегодняшнего дня, он объявил столицу Израиля Иерусалим.
она не была объявлена. Был Тель-Авив. И все посольства были в Тель-Авиве. Он сказал: нет, Иерусалим столица. И мы туда посольство переводим. И весь мир вскричал: нет, половина Иерусалима отдайте мусульманам, палестинцам отдайте. И все встревожились, и все зашевелились. А Захария говорит: а пойдут они войной. И отнимут этого половина города, отнимут, будет это. Но это будет конец, когда ноги Христа станут на Илионскую гору. А перед этим еще 7 лет будут развиваться события. Тогда скажите, в какое время сегодня мы живем? А что, если это будет завтра? Второй момент, я читаю Евангелие от Луки, 12 глава, 57 стих. «Зачем же вы по самим себе не судите, чему должно быть? Лицо неба и земли распознавать умеете, так же времени сего не узнаете». Иисус Христос обращается, вокруг Него стоят люди разумные, знающие Писание. Он им говорит, они не понимают, о чем они говорят. Они не хотят принять Его как своего Мессию. И Он, обращаясь к ним, говорит: как же так получается? Вот вы смотрите на небо и говорите, посмотрели на закат и говорите: завтра будет дождь, и вы узнаете. А завтра будет погода, и вы узнаете. То есть вы лицо неба и земли распознавать умеете. Как же вы время сего не распознаете? И он говорит: вы по себе судите. По себе самим определите, где вы именно находитесь. Не по ком-то, а по себе. И вы знаете, братья и сестры, что это значит определить по себе? Второе послание Фессалоникийцам. Один из важных признаков пришествия Иисуса Христа. Там нужно читать с 1 стиха, у нас времени нету. Я процитирую вам только с 4 стиха. «Доколе не придет прежде отступление. Человек греха, антихрист, не откроется до тех пор, доколе не придет прежде отступление. Безразличие, теплота, себялюбие, сребролюбие, надменность, гордость, непримиримость, злоречие, соблазны, умножение беззакония, потеря любви к Богу и друг к другу». Что это? Это отступление. И сегодня настолько, если можно выразиться так, наше христианство – это теория. А где практика? Какова она на самом деле? Так, как говорил когда-то Раваам: по шатрам своим Израиль, а вы там себе как хотите. Наша жизнь с вами сегодня. Иисус Христос поэтому и говорил, придя на землю: найду ли веру на земле? Я вернусь к тексту. Мое время еще не настало, а для вас всегда время. Я работал на железной дороге, и очень часто я ездил прямо там, где сидит машинист. Мы были рабочие, мы вывозили, нам нужно иногда было просто не на станции, остановиться раньше. Мы говорили, где, машинист останавливал, то ли это была пассажирская, то ли был грузовой состав. Мы высаживались и работали на линии. И вот я наблюдал много раз. Дежурный по станции объявляет: электричка отправляется по такому-то направлению. Время посадки закончилось. Машинист объявляет в микрофон: осторожно, двери закрываются. Он ложит руку на кнопку, чтобы закрыть двери, и смотрит в зеркало. И видит, что кто-то на перроне еще опоздал и бежит. И он терпит и ждет, пока тот сядет. Хотя время уже кончилось. Братья и сестры, что будет, когда кнопка будет нажата, и церковь будет восхищена? Когда люди садились в поезд, там был один выход. Там можно было взять за ручку, назывался стоп-кран, и сорвать ее. И поезд вынужден был остановиться. Открывались двери, проводники бегали, искали, где, в каком вагоне. Сорван стоп-кран, его нужно было поставить на место, нужно было решить проблему. Почему? А в это время тот, который опоздал, он мог еще сесть. Но не будет так. Не будет. Когда мы читаем потоп, там сказано так: «И затворил Господь». То есть все вошли в ковчег, и затворил Господь. Я думаю, что нашлись те, которые, когда увидели, что вода поднимается, они стучали. Еще ковчег не поднялся над водой, они просили: «Дедушка Ной, пожалуйста, отвори нам». Он не мог отворить, потому что не он двери закрыл. Когда мы читаем 25 главу про 10 дев, там сказано так: «И готовые вошли на брачные пиры, двери затворились, и вернулись те, которые тоже стучали». Но двери были закрыты. А знаете, какое прекрасное время сегодня мы живем? Откровение, 3 глава, 8 стих. «Я отворил пред тобою дверь, и никто не может затворить ее». Сегодня Бог призывает: входи, двери открыты. Хотя, еще раз повторю, братья и сестры, мы живем накануне пришествия. Мне понравилось, когда-то приезжал один брат из Германии, он говорил о последнем времени, он говорил о чипах, может быть, вы многие помните. И он говорит: я приехал, сколько ездил по церквям, вот особенно на Новый год, рисуют часы, рисуют там без 2 минут, без минуты. А в одну церковь я приехал, там были нарисованы часы, и уже было 5 минут за. И он говорит: я понял, что это правильно люди нарисовали. Сегодня Бог ждет, Бог терпит нас.
Может быть, тебя, дорогой друг, что ты последний войдешь, и двери закроются, тогда уже никто тебе их не откроет. Поэтому давайте мы помолимся нашему Господу. Мы поблагодарим Его за Его милость, за любовь, за Его спасение. За то, что даже в такое время Бог сегодня призывает. И в такое время сегодня двери открыты. Но давайте мы будем просить Господа, чтобы Он не оставил нас, чтобы нам не оказаться опоздавшими. Аминь.